Громче. Всем привет, с вами Бензир, и сегодня я вам расскажу, чем я люблю заниматься на море. Я покажу вам, как я люблю кидать камни в море. Море не всегда такое спокойное. Иногда даже отходить от них, потому что неудобно прямо. Вот. Камни большие бывают. Вот мне очень нравится на море, но жалко, что вы сейчас просто в марте приехали на море. И сегодня мы уезжаем. Жалко, что мы ни разу не покупались на море. Все равно, если бы они купались, я бы все равно не смог. Потому что у меня больше рука сломана, к сожалению. Такие вот камни иногда попадаются. Бывает побольше. И мне вот прямо очень нравится на море бывает. Кстати, вот видите, там стадион большой. Стадион называется Фиш. Мы ходили с папой и младшим братом Владиком на этот стадион. Смотрели, как играли в футбол. Заканчивай. А? Все. Сочи против Урала. Пойти на футбол, но тогда было холодно, и мы не пошли на футбол. Заканчивай. Ну вот, сейчас последний камень кидаю. Ну, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И всем удачи, всем пока.